Привет подписчикам и гостям канала Travelin.rf. Меня зовут Алик. В апреле 2023 года я пару дней отдохнул в районе курортного сочинского поселка Лао. А если быть точнее, то на станции Горный воздух. Вот об этом месте и будет сегодня небольшой обзор, из которого вы узнаете, стоит ли вообще сюда ехать, как здесь можно провести время и сколько будет стоить проживание. Не забудьте, пожалуйста, подписаться на мой канал. А я начну свой рассказ. Я сейчас, кстати, прохожу мимо торговых рядов. Вне сезона, конечно, здесь открыто не все, что будет работать летом. Но все равно, если вы что-то забыли с собой взять, как я, например, забыл взять плавки, поэтому пришлось их здесь приобрести за 500 рублей, то можно и пройтись по местным торговым рядам. И да, плавки я купил не для купания в море, я не морж. Ты о чем несешься? А для посещения сауны. Хотя я видел, как один мужчина вполне, как я понял, комфортно плавал в этот прохладный весенний день. Как я уже выше сказал, я нахожусь не в самом Лао, а на станции Горный воздух. Хотя, честно сказать, это было для меня открытием, так как я думал, что все это относится к Лао. А тут еще оказывается, Лао от Горного воздуха разделяет поселок Кучук-Дере. Но до Лао отсюда совсем недалеко, всего 2 километра. А до центрального Сочи 24 километра. Поэтому место для отдыха очень удачное в этом плане. Отдыхать здесь тихо и за городскими развлечениями ехать не так далеко. Опять же, популярная Лазаревская тоже рядом. И что еще является большим плюсом, это наличие ЖД-станции, с которой можно сесть на электричку или ласточку и уехать отсюда в любом направлении. И, например, дополнительно посетить город воинской славы Туапсе. Кстати, на канале выходило видео о Туапсе 2 года назад, ссылку прикреплю, гляньте. Горный воздух поселочек небольшой, но тут есть все необходимые магазины: Магнит, Пятерочка, Красное и Белое и другие местные магазинчики. В сезон работает множество бюджетных столовых. Я их посетить не имел удовольствия, так как остановился в отеле Аура с 3-разовым питанием. Кстати, рекомендую его. Давайте немного пройдемся по местной набережной, да вдоль пляжей. Как вы можете видеть, вне сезона людей, можно сказать, здесь и нет. В основном это гости санаториев. Толпы народа появятся только в июне и будут баражировать до сентября. Набережная в поселке достаточно неплохая. Протяженной ее не назовешь, но есть места, где можно посидеть, любуясь морем на закате. На набережной расположены кафешки и ресторанчики. Конечно, сейчас все закрыто и готовится к курортному сезону. Слышите, как стучат молоточки и шумят сверла? Это идет подготовка. Пляжная зона достаточно протяженная, длиной около 2 километров. Начинается она возле реки Уч-Дере, а за ней через вот этот мостик вы уже можете видеть пляжи поселка Кучук-Дере. Пляжи в горном воздухе все однотипные, галька с крупными камнями и ракушечный песок. В одном источнике писали, что они считаются одними из лучших пляжей в Большом Сочи. Но это не точно. По каким параметрам это определялось, там указано не было. В воду из-за гальки лучше заходить в коралках, чтобы было покомфортнее вашим ногам. К сезону на пляжах, конечно, появятся платные шезлонги и навесы. Есть здесь и платные пляжи. Там условия еще комфортнее. Но, говорят, не знаю уж правда это или нет, берут за вход 100-200 рублей. Еще стоит сказать, что горный воздух находится в зоне влажных субтропиков. Из-за этого в разгар лета погода не слишком комфортная. Из-за высокой влажности на побережье слишком жарко, поэтому некоторые люди предпочитают приезжать к морю в июне или осенью. Еще из минусов. Это то, что железная дорога и автомобильная трасса делят поселок надвое. Из-за этого от места проживания и до пляжа приходится ходить по переходам и на жаре ждать разрешающего сигнала светофора. Третье – это холмистая местность. Придется ежедневно подниматься в гору, чтобы добраться от моря до своего жилья. Четвертое – это нечистая вода. По этой причине в сезон много ротавирусных и кишечных инфекций, из-за которых страдают и взрослые, и дети. Такие же минусы вас будут ждать в поселках Лао и Лазаревском. Ой, ты какая птичка. Даже не мяукает, а пищит. Также, что можно еще сказать, в поселке не так много развлечений. Например, Лао может похвастаться только аквапарком Аква Лао, который работает круглый год. Кроме аквапарка, там нет других развлечений, и прогулочных зон не так и много. За всем остальным надо ехать в Сочи. И еще,
Отдых в таких местах подойдет всем, кто не претендует на излишнюю роскошь. Помаши бабушке. Теперь давайте разберемся по ценам за проживание в горном воздухе и Лао в июне. Я посмотрел варианты на Авито, там можно найти недорогие комнаты и квартиры. И заглянул на островок, где можно найти отели покомфортнее, ну и соответственно подороже. Цена будет указана за сутки. Итак, мы видим, что на июнь можно найти комнату за 500 рублей. Давайте заглянем, что там предлагают. Ну что ж, достаточно приятный вариант, судя по фото, с неплохими даже видами. Цена все-таки, видимо, указана за койко-место. И самое дорогое предложение вам обойдется 2500 рублей. Эта цена уже, разумеется, за всю комнату. По фото даже не сильно отличается от дешевого варианта. На островке очень неплохие варианты начинаются от 4-5 тысяч рублей. Это уже комфортные отели. Вот, например, я останавливался в этом отеле. Конечно, в апреле цена была подешевле. А самый дорогой отель будет стоить 14 110 рублей. Он называется Марракеш. По фотографиям достаточно достойное место отдыха, но он расположен за ЖД путями и федеральной трассой. Поэтому к морю и от моря придется преодолевать небольшие препятствия. Уважаемые зрители, спасибо, что досмотрели видео до конца. Если вы не подписаны на канал, то подписывайтесь, поставьте лайк и включите колокольчик, чтобы не пропустить следующие ролики. Также можете глянуть видео об Геленджике или Анапе. Да, и напоследок добавлю, что компания Travel.НРФ организует туры по Краснодарскому краю и Кавказу, а также индивидуальные экскурсии на курортах Черного моря. Если вам интересно, ссылку сайта оставлю в описании. Всем удачи и пока!